Тогда у него проснется совесть, и он поймет, что народ, в том числе и в Луганчане. Выйди за штора! Выйди сюда! Престюм! А Давайте на народ просит, престюм! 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 Ребята, пойдем к Ребята, Пойдем! Дверь открой, мы народ! Алексей. Мы территориальная громада, открой двери! Дверь открой! Не, не ломай, не ломай. Мы не ломай. Не ломай. Не территориальная громада. Доложите, пожалуйста. Да. Пусть в выйдет преступник. Доложит народу. Да не сейчас отдавайте это. Ой. Ребята, то, что говорится сейчас, вы же видите, как они тут на переговоры. Если они говорят сейчас, это обман. Они нас не пустят. Они заговорят нас. Слушай, Это только нормально Сегодня короткий рабочий день. Нас это не устраивает. Вызывайте его. Давайте помощника. Давайте заместителя. Давайте зам Лазовского. Лазовского требуем, ребята. Лазовский.

давай Давайте Лазовского и Преснюка. И Преснюка пусть ответят нам на вопросы. Мы громады. Мы территориальная громада. Общественные Лосовского. связи. Лосовского. Давайте кого угодно. А лечит ручок, лечит. Ручок, Я еще раз говорю. Лечит. Сегодня вся страна, они работают круглосуточно. Лосовского. Указание Януковича сидеть на рабочих местах круглосуточно. Вы кого обманываете? У них график работает круглосуточно. У них особый пират объявлен. высшего уровня. Это они стреляют в наших товарищей. Убили армянина, гражданина Украины, да, это типа того диаспора. Я говорю, приехал туда сюда там воевать. Нет, они убили нашего товарища Сергея Армянина, который родился в Троцкой области. И сегодня они на этом делают себе сказать, имидж, и высшей степени. Вот тут они сидят. Они сегодня грабят нашу страну, убивают завод она нас через коммунальные услуги, через пенсии. Что это за пенсия тысяча гривен? Когда коммунальные услуги 700. Как жить? Когда здесь бандиты, которые тут сидят, пытаются нами руководить. спрашиваем неправильно. Мы просим ответить на вопрос, какая позиция Луганской администрации, почему они от нашего имени принимают такие решения. Потому что бандиты. Бандиты, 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 бандиты. Равновесие. Есть восток, есть запад. Они панически боятся нашей области. Они считают, что здесь столица Януковича, Донецк, Луганск. Но они глубоко ошибаются. Народ Луганска не приемлет этого олигархического капитализма. Нам не нужен олигарх Ефремов. Нам нужен средний и малый бизнес. Я гражданин Украины, пенсионер. Я боюсь за своих детей и внуков. За маленьких внуков, у которых нет будущего. Дети не могут устроиться учиться нужно давать взятки, а получив эту корочку, ты не можешь устроиться нигде. Везде система взяток, в больницах, в милициях, в прокуратурах. Все съедено напрочь по рук коррупции, а теперь мы имеем олигархический капитализм дома у Ахметова в Англии за 200 миллионов, а Юфремова возле метра в своем Межигирье. Так разве это социальная справедливость? Ради этого мы шли в 1991 году на построение капитализма, когда они сказали, что это будет народный капитализм. Уважаемые луганчане, вы получите свою частичку в заводе ОР и будете совладельцами. А сегодня что мы имеем? Все заводы, шахты, предприятия в руках вот этой вот банды, извините за выражение. А что получил простой народ? Пенсию 800 гривен и зарплату 1500 гривен. Это реально громада. Органов. Сегодня мы увидели отношения этого губернатора, этого председателя областного совета, всей этой преступной комарилии, которая не нашли возможности даже обычному маленькому чиновнику, клерку, выйти к нам и объяснить ситуацию по Луганске по и в целом по Украине. Мы, представители территориальной громады, не имеем возможности сегодня слышать мнение руководителей Луганской области о том, какое отношение у них к тому, что происходит в Украине. Они завесли патовую ситуацию нас, потому что мы находимся в неведении. Мы не знаем, где мы будем завтра. В сепаратистской Донбасской Криворожской республике. Или мы будем в путинской России. Или они установят завтра диктатуру и будут по одному нас бросать в тюрьмы и отправлять нас в 37 год. Понял. А поэтому, луганчане, давайте объединяться.